Накануне в результате резкого изменения погодных условий проливной дождь и сильный ветер обрушились на Закатальский и Балакянский районы. В основном последствия наблюдались в Закатальском районе. По информации районной комиссии по чрезвычайным ситуациям, из-за сильного порыва ветра деревья упали на высоковольтные линии электропередач административной территории города Закатала и села Могов, что привело к отключению электроэнергии в некоторых районах. Продолжаются работы по восстановлению поврежденных линий электропередачи и их опор. Как сообщил главный инженер Закатальской электросети Джаваншир Алиев, в течение суток подача электроэнергии будет восстановлена.